Всем привет! С вами снова Настя. И я вам хочу представить мое новое видео. Это видео-йога-челлендж. Ребята, я буду смотреть картинки на телефоне. И буду их пробовать выполнять. Первая поза у нас вот такая вот. Вот такая вот. Приступим. Я буду стараться... Ребята, кстати, забыла, забыла вам сказать, пишите мне в комментариях, какие будут у меня получаться, будут, какие они будут. не будут. Не буду получаться. Я наверное получается сделаем, как-то так. Это... Ну, мне кажется, у меня получилось, потому что я занимаюсь это. Вторая поза у нас тоже очень легкая. Я ее тоже смогу выполнить, потому что я тоже хожу на танцы. И нашла. И лечь. Получилось у меня выполнить? Пишите в комментариях. Буду ждать. Третья поза у нас тоже очень легкая. Только там главное держать равновесие. Получается... Так, еще вторая попытка не получилась. А третья поза у нас тоже очень легенькая. Нам надо плыть. Тоже Это очень долго. Попробуем. Нам надо сесть на колени. Но я так не пробовала. Легкая. все легкие позы для меня нам надо сделать позу собачки Ноги. дальше у нас идет такая вот смешная поза это поза червячок это я ее так назвала

Дальше у нас ласточка, типа такого. Ногенькая позика. Нам надо повернуться в лок. Как-то так Ребята, у нас осталось где-то 3-4 года и все. Потому что, мне кажется, это все очень интересно. Мне самой очень понравилось. Дальше тоже очень легкое. Вот так. Делаю. Осталось еще три позы и все. Дальше я хочу сделать для одной позы. Четрослиночка. Сейчас я попробую ловушка до колена. И вот получилось. И поклеиние этого почти. может поклеить. Это у нас мостик. Давайте еще, может, две позы позируем. Позируем дальше. Вот такая вот спина Вот Попу внизу. Вот так. Или вот так. И вот так. И вот так. И вот так. Последнее это уже точно. А то обещаю, я обещаю, последнее он никак не могу заделать. Надо... Ребята, на этого видео подходит к концу. Если для вас это видео было необычным, так как и для меня, ставьте лайки. Если вам понравилось это видео, пишите в комментариях, хотите ли вы второй части. А на этом я с вами прощаюсь. Всем пока-пока!